с тобой будем работать на позиции, которую я тебе предложу немножко позже. А сначала я тебе напомню правила работы в песочнице. Mm -hmm. О том, что при работе старайся песок не выбрасывайте с песочницами. Mm -hmm. Ты можешь, если тебе необходимо, построить здесь озеро. Видишь, тут дно голубое, mm -hmm. можешь сделать речку. То есть использовать дно ну, как водную стихию. Mm -hmm если тебе это понадобится. Можешь строить хоры, если тебе нужна будет мокрый песок, нужен будет, ты мне скажешь, я тебе дам тогда воду для мокрого песка, если тебе нужно что-то будет построить. Ну и сейчас представь, пожалуйста, себе, что ты волшебник, который очень долго летал по всему миру в поисках кусочка земли, где еще не ступала нога человека. И вот ты нашла такой кусочек земли. Вот он. Здесь абсолютно нет, здесь нет ничего, ни растений, ни воды, ни людей, ни животных. Здесь вообще никто никогда не бывал. Ты сама можешь создать жизнь на этом кусочке земли. Такую, как захочешь ты. Пожалуйста, используй игрушки, можешь пользоваться, а можешь делать все, что хочешь. Первым я всегда поселю тигра, который поможет мне строить это место. Ну, это как бы для того ракушка как символ начала этой жизни, и она всем будет напоминать, что жизни когда-то не было. У этого гирда есть друг, которого он позвал, чтобы помогли ему построить. Волшебник сделал речку. Ну, волшебник это ты. Я. Я сделала речку. Иди возьми на ну, него Раздвигай руками, как тебе удобно, не бойся. Чтобы всем было на чем строить горы. И что Тут есть символ праздника зимнего Нового года. Угу. Он напоминает всем, что все-таки праздники есть. А возле этого символа стоят два охранника, снеговичка, которые иногда предлагают ну, что-то съесть, типа мороженого. Тут есть большой памятник. Установлен он в пчеле, которая дает мед. Иногда сюда прилетает Дед Мороз, чтобы подарить всем радость. Iškim. через которую стоит мостик. Камушек такой, который, который позволяет жителям, жителям этой, этой, этого места переходить на другой берег. Потому что на другом береге есть. Мимо живут только друзья. позицию, которую ты создала, да, это остров тот, который ты сама создала как волшебник, который хотела. Тебе нравится? Да. Как ты себя чувствуешь? Хорошо. Mm -hmm. Mm -hmm. на этом острове никогда не бывает ссор. Иногда могут быть маленькие конфликты. Между кем? Иногда между врагами. Но тут враги как-то дружат между собой, иногда. А где здесь Ну, страдают? вот, например, вот эта вот конкуренция, решают, кто самый лучший. Вот. А, и вы между собой, да, делите Угу. между угу. собой решают, кто лучше. У них даже проводится такой конкурс, типа, Кибер-года. Угу. А вот смотри у меня вот я смотрю на твою композицию, у меня такой вопрос возникает. Скажи мне, пожалуйста, он у тебя поделен, этот остров, как бы там на две части, да, вот через речку проходят на мост с одной стороны на другую. С одной стороны у тебя и дома стоят, а с другой стороны это как, развлекательный комплекс. Да. Они у тебя там и живут на этой стороне, или они приходят сюда ночью? Они приходят сюда ночевать, потому что тут, как бы, ну, я назвала это тихое полушарие, в общем-то. Это вот эта сторона? Ну да, вот эта вот сторона, это тихая. Тут, на, тут, как бы, отель для спанья там. То есть, как спальный район, да, можно да. сказать? Хорошо, тогда ты говорила, что собака у тебя охраняет здесь. Что она охраняет? Она охраняет те сокровища, потому что некоторые люди хотят, ну, доложить всю славу себе, и это как бы поставить себе как памятник какой-то, что это я вырвала этот клад. То есть она охраняет сокровища и не разрешает сюда вообще никому подходить? Или она кому? разрешает, только посмотреть. И не трогать? Вот, и не трогать. У нее очень жаркий глаз, и она видит. Даже когда она стоит вот так вот, у нее боковое зрение. А зачем люди приходят сюда смотреть на эти сокровища? Чтобы, чтобы как-то подумать, что и на их острове, и на их пустынном как бы был остров, были когда-то эти сокровища, и кто-то но ты говоришь, этими сокровищами пользоваться нельзя. То есть на них только можно смотреть. Они приносят тогда какую-то пользу. Они как бы, да. если одно сокровище положить из них на вот эту вот ракушку, ага. то ну, это как бы банк, в котором можно обменивать деньги свои. То есть они накапливаются, правильно? А кто же кладет тогда в этот банк, эти сокровища? Местные жители. Ну получается, что каждый может прийти взять эту драгоценность и положить банк на свое имя? Нет. Ну, они прям как бы дают типа что-то типа пластиковых карточек. То есть они все эти жители, я правильно понимаю, все жители могут пользоваться процентами от этих сокровищ? Да. Распределяет кто? Собака. Она же охранник, она и... А как она распределяет? По какому принципу? Она распределяет по честности. А как она распределяет ну, вот, по честности? Ну вот этого вот, и очень много. И на каждого свою половину. То есть одинаковый, она дает одинаковый процент всем? Или кому-то больше, кому-то меньше? Иногда кому-то больше, кому-то меньше. А это на это кто, кто придет, может на свою карточку положить больше, может на меньше. Вот. Ну, ты подожди, ты говоришь, собака распределяет. Вот она решает, кому больше положить, ну, кому меньше. За какие заслуги она дает больше и за что она дает Она дает, дает за она дает за хорошие дела больше чуть-чуть, а за плохие дела меньше, как вот убирание вот этого вот камня. А это мост. Свечки. Если они мост уберут, как же ж люди будут переходить? Спать? Ну вот это вот и есть зло. Которое они, могут здесь сделать. Да. Они могут, ну допустим, вот что-то отсюда украсть. Или подарки. Или вот. То есть, если я правильно понимаю, на этом острове не всегда все так они дружны, да? Все ну, равно да. рано или поздно происходит. А ведь если происходит. все будут дружны, не будет никаких проблем. А это скучно. А это иногда очень скучно. То есть они тогда сами себе создают эти проблемы. Иногда эм, волшебника. Иногда я помогаю, Ну, чуть-чуть это. То есть ты иногда создаешь для них проблемы, чтобы они потом могли их решать. Или подталкиваешь их проблемы. Иногда на колдов появляются. Или проблемы. А они потом знают, что они сами по себе появляются. Ну, например, какого, какую, -то какую -то мар... проблему можешь на Ну вот, допустим, допустим, брать речку. Вот. И тогда вся речка высохнет. Ведь этого вот главное. И как они будут с проблемой решать? Они начнут опять копать, копать, копать. А как будешь ты чувствовать себя, когда будешь смотреть на то, что ты им создала проблемы? Нет, они пытаются. Они все дружно. Кто решает, они что делают. делать с этой проблемой? Они собираются как бы на собрание угу. и каждый из них предлагает свой вариант. А потом в каждом Через... собрании есть председатель, который. Да должен да. все это обобщить и предоставить. Кто же у них такой? Вот, допустим, на вот этом вот, на следующем на заседании вот эта вот будет. Угу. Она как бы никогда еще не была, она не знает, как это, она вот остальные уже были. Только дети иногда не допускаются. Они могут, ну, как бы. Такой возраст, слово... который взрослых не устраивает То есть они не имеют права слова своего, правильно? Они имеют право на свое слово. Ну... Но... Но не... Не, не всегда взрослые к ним прислушиваются? Ну не всегда взрослые к ним прислушиваются. Иногда дети думают, что... для того, чтобы научиться им совместно решать какие-то вопросы. Я правильно? Понимаю? Да. Так, ну и представь, ты создала проблему, ты засыпала этот, эту речку. Они решили... Они решили собраться. Каждый из них предлагает свой вариант. Все угу. собираются. когда все собрались, начинают собрание. Mm -hmm. Каждый mm -hmm. бит... mm -hmm. выдвинули предложение, да? Каждый. Yeah. Mm -hmm. uh -huh. um, вот, и вот голосуется какое-то предложение. Вот, допустим, кто за предложение оранжевый сникер? И сколько поднимают руку, столько и голосов. Все записывают и подсчитывают, у кого самое больше голосов. Ну вот они решили, какое будет решение, как твоя проблема решить, то что ты засыпала, задула речку. Ну тут они решили, что надо, ну опять откопать и ее чуть-чуть больше. А как ты себя чувствуешь, вот ну, ты же летаешь, да, как волшебник, смотришь на то, какие они предложения э, предлагают, как они пытаются решить эту проблему. Что ты в это время чувствуешь, как волшебник, который создал эти проблемы? Чувствую, что, ну, что, хорошо, что они уже чуть-чуть ведь каждый же должен согласиться с этим решением, которое выдвинул. А вот если они не могут найти общего решения, и они не могут решить mm -hmm. об Тогда я, я уже чуть -чуть, чуть, -чуть. Да, чуть чуть не понимаю... у меня есть, ну, типа, такое елье, как, ну, ну, которая которое примиряет всех. Ну, вот, потому что иногда собрание доходит до того, что все начинают биться. Mm -hmm. И как же ты их примиряешь? Ты куда-то, Ты... И тогда я вселяюсь эм, в тело, ну, какого-то... из... Какого-то... И живут, и жителей, да? Да. Ну, они так и так, просто терпят. Подожди, ну, мы сейчас говорим о волшебнике, который... Волшебник, который руководит жизнью жителей этих... Этого острова. Угу. И если он видит, этот волшебник, что жителям, по, по мнению этого волшебника, стало скучно, потому что у них все хорошо, они ни с кем не ссорятся, они занимаются тем, что они хотят, этот волшебник начинает делать им какие-то э, проблемы. проблемы. Правильно? Да. Если потом эти жители с этими проблемами не Справимся. справляются, тогда он или на них злится, или дел, за них делает это все сам, или вселяется в какого-то животного и начинает руководить опять этими жителями. Угу. То есть опять он делает так, как он. Я правильно понимаю? Нет, каждый может выдвинуть свою позицию тогда. Но ты Я говор... соглашаюсь. Может, у кого-то есть лучшее решение, чем у меня. Ну ты говоришь вот о чем. Когда они не могут прийти к общему решению, и у них начинается драка. Тогда ты им подсыпаешь какой-то зелье. Угу. И тогда ты воплощаешься в какое-то животное и подсыпаешь зелье. Это зелье какое? Оно их усыпает. Или что оно с ними делает? Оно их примеряет. Каким способом? Ну, а как Они, они, они просто чуть-чуть... Они склонны голого, Голова кружится, и когда они выпьют какой-то воды, допустим, и ну, у них приходит общее решение. То есть они перестают сопротивляться, правильно? Да. То есть от этого зелья они перестают сопротивляться, и тогда э, тот животное, в который селился дух волшебника, начинает ими руководить, так как ему удобно. И тогда я просто вылетаю из этого жителя, и тогда они уже находят общий язык и решают эту проблему вместе. То есть волшебник туда селился только для того, чтобы их успокоить. Да. Хорошо. А вот скажи, как они переходят на, они приняли решение засыпать, вот, засыпала, ты засыпала эту речку, они никак не могут понять, что им делать дальше, и ты им потом помогла часть рассыпать, да, а потом они опять не смогли ничего понять, и ты им уже решение, не могли найти общий язык, и ты тогда это решение им подсказала при помощи зелья, да, пока они не успокоились. Mm -hmm. Что будет дальше после того, как решение они примут они примут решение но они приняли решение что надо просто сделать эту речку еще чуть-чуть ну, ну ширине больше да, ширине. и ну и тогда они берут лопаты и все выходят на общий труд у них даже есть день допустим какой то выходной, когда все работы отменяются, и каждый, mm. каждый уже это. Там... Волшебник доволен mm. решением общего собрания? Конечно, доволен. Потому что тогда же все вместе трудятся, и вот даже mm. вот эти вот две газеты иногда конкурируют. Mm -hmm. Что у кого новостей больше, тот и лучше. Есть соревнования газета года. То есть ты еще и помогаешь этим корреспондентам новости благодаря тебе, mm -hmm. да, твои? Да. Э э твоим то что Ну ты мы, допустим, местный. построилась новая лодка. Mm -hmm. На ней поселенлись две. Ну и там дальше приводится, ну как эту лодку строили или как создавали вот этот. Вот это вот. А почему акулы не хотят ни с кем общаться? Они общаются только между собой, они как бы отсутствуют в жизни, они как бы, ну... Но среди них столько живут животных. Иногда И, их зовут на а они говорят, нам лень, нам не хочется. То есть им просто лень вылезти из лодки? Да. Они, они там мирно живут, никто их не трогает. А, живут, не живут. а жители этого, э, этой земли не нападают на акула от этого довольна? Их это устраивает? Ну, что на них не обращают внимания? Их иногда не устраивает, и они иногда подстраивают какую-то пакость. Они тоже могут. Допустим, украдут камешку. Драгоценность. Да. И спрячут. И потом, когда на них, ну все, все решили, что это они, они сказали, а это не мы. Спасибо.